Здравствуйте, ребята, а также их родители. Новую сказку услышать не хотите ли? С вами Лёлик Смотряшкин. Я продолжаю знакомить вас со своей коллекцией озвученных сказок. Обратите внимание на рекламу и подпишитесь, пожалуйста. Вот, как-то так. Продолжим. Сказка про слона, про костер и про белую уточку. На столе лежала книжка с картинками. Луна заглянула в окно и увидела на первой странице тигра. «Какой ты худой», — сказала Луна. «Гррр», — ответил тигр, — «я голодный». «А чего бы тебе хотелось?» «Сказку», — сказал тигр. «Сказку?» — удивилась Луна. «Только хорошую, от них я толстею, вот так». Тигр стал расти на глазах. «Посмотри в окно», — сказала Луна. «В доме напротив живет писатель. Он умеет придумывать очень хорошие сказки. Я познакомлю тебя с писателем». «Привет, тигр», — сказал писатель. «Грррр», — ответил тигр. «Ой, разве умные тигры так здороваются? Грррр, а я голодный». «На вот тебе косточки с мясом». «Грррр, я не люблю мясо, я люблю сказки. Хорошие сказки. От плохих я умираю». Вот так. И тигр лег лапами вверх. Вот чудеса. Про кого же рассказать тебе сказку? Про тигра. А про слона можно? Можно. Так слушай. Про слона, про костер и про белую уточку. Жил-был на свете слон, очень большой, не очень красивый, но очень добрый. Звали его Лони. Однажды он пошел гулять и пришел к пылающему костру. Возле костра грелась белая уточка, ее звали Миранда, а рядом был пруд, уточкин пруд. Лони остановился, чтобы полюбоваться на костер, на белую уточку и на их отражение в воде. Вдруг набежала тучка, стал накрапывать дождь. «Фу!» — всхлипнул костер. «Если дождь разойдется, я погиб». «Не унывай, дружище», — сказал Лони и подул на костер. Костер чуть разгорелся и повеселел. Но дождь все лил, и Лони попросил Миранду полететь к тучке и сказать ей, чтобы она уплыла подальше, иначе дождь совсем зальет костер. «Ох, прости, пожалуйста», — сказала тучка Миранде. «А я и не подумала. Это я тебе хотела полить дождем, ведь утки больше всего на свете любят плескаться в воде». «Спасибо», — сказала Миранда и полетела назад, а тучка понеслась в другую сторону. Не жалея сил, Лони дул и дул на костер, и костер запылал ярче прежнего. Но теперь Миранда загрустила. Она так любила дождь, все утки любят воду. Тогда Лони опустил хобот в пруд, набрал воды и обдал уточку дождем. Нет, не дождем, настоящим ливнем. Тут-то была радость. Миранда захлопала крыльями от удовольствия. Ну вот настало время возвращаться домой. Лони сказал «до свидания» и пошел. Миранда долго смотрела ему вслед. Ей казалось, что он становится все меньше и меньше. Наконец Лони совсем исчез из глаз, когда Миранда спрятала голову под крыло и заснула. Ей приснился Лони, такой большой, не очень красивый, но очень добрый. «Все, конец?» — спросил тигр. «Этой сказки конец», — сказал писатель. «Тогда я лягу спать», — сказал тигр. «Вот здесь, в углу кадра, где буквы не мешают». И тик свернулся калачиком в углу кадра, но один глаз у него был открыт. «Одним глазом я не сплю», — сказал тигр писателю. «Поэтому расскажи мне
еще сказку. Про кого? Спросил писатель. Про тигра. Опять про тигра. Это скучно. Лучше про львов. Про грозного и тихоню. Вот смотри, я нарисовал их портрет. Ой, а они не кусаются? Испугался тигр. Что ты, это очень умные львы. Тогда давай рассказывай. Хорошо расскажу, но только в другой раз. И то, а то и так ты стал вон какой толстый. Конец сказки. Не забудьте обратить внимание на рекламу и подписаться. Пожалуйста. Пока.